По ошибке доброту и души красоту ты воспринял как наивность и слабость, возможность пригреться. Ты не знал, что такое любовь, и принес то, что знал. Хаос и грязь, отношения не близость, а похоть и страсть. Свое эго потешив легкой победой. Победа, может, и сладкой была, но недолго. Страсть, как искра, мотылька она привлечет, но птицу счастье удержать не сумеет. Приманка не та. Птица счастья с любовью летает, опорочив ее и грязью облив, думал в клетку свою запереть и сломить. Но как ты ошибся? Птица счастья, как феникс, сгорая от обиды и горя, она вдруг воскресла, любовью своей себя исцеляя. Сила птицы в любви, и души красота светом льется вокруг, к себе привлекая. Даже в темном царстве она свет прольет и дальше летит, других окрыляя.